привет! Сегодня у нас вот такой пациент. Причина вот такая. Сейчас снимаем сразу кикстартер. Ну, я думаю, я уже сталкивался с подобной проблемой. Там, скорее всего, или кикстартер вернулся, или там язычки такие на коленвале, храповичок, вот там, скорее всего. Ну, сейчас будет видно, короче. Все, приступаем к разборке. Так, берем шестигранник, тут на 4. Ну и снимаем сам вот этот вот кикстартер. Сейчас быстренько откручиваем и смотрим причину. Сейчас сразу хозяину сфотографирую, отправлю, он быстренько привезет тут поломанную деталь. Так. Здесь их 4 болта. Вот третий, вот четвертый. Так, смотрим. Ну, это поддерживающая пластинка бензобака. Как видим, вот все добро выпало отсюда. Пружинки. Вот поломанные. Здесь должен быть штопор, его тоже нету. Ну, в общем, все хорошо. Сейчас, значит, фотографирую, и он привозит мне вот эту вот запчасть. Так, друзья, все, я отправил фотографию. А нам, чтобы снять вот эту штуку, нам надо открутить штангу. Значит, сейчас поворачиваем и откручиваем штангу. Вот так. Все, погнали. Так, сначала нам надо открутить вот этот, чтобы оно не болталось, эту крышку, для того, чтобы снять тросик. Так, снимаем крышку, открутили болт. Вот. Ложим сюда фильтр, чтобы не потерять, он будет засратый у них. Придется чуть почистить. Теперь вытаскиваем тросик. Тросик, значит, так. Вот берем, ну или здесь, или так вот подгазовываем. Вот. И ножиком или чем-то поддеваем бочонок вот этот. Вытягиваем ее сюда и вытягиваем сам тросик. Вот я пальцем нажал, его в эту сторону протолкнул тросик, и вот оно сюда в отверстие вышло. Все, бросаем. Ну и все, и останется вот здесь только его открутить. Вот здесь вот. И вот эти два провода рассоединяем. Вот здесь у нас скручено. Значит, мы тогда сильно не будем все это рассоединять, а положим рядышком, чтобы вот это не раскручивать. Значит, откручиваем саму штангу. Ложим двигатель рядышком.
Так, друзья, откручиваем. Все. Открутил все 4 болта вот со штанги. Теперь снимаем двигатель, штангу уложим рядом. При желании, конечно, можно все раскрутить, убрать изоленту. Но мне уже позвонили, привезли запчасти. Сейчас я пойду заберу и будем дальше разбирать вот эту всю ерунду. В общем, друзья, не стал я тут разбирать ничего. Ставил вот сюда отвертку. Вот так. Сюда ключ на 12. Ну и вот так вот откручиваем. Как видите, она туговато идет, но идет. Сейчас эту откручу, а потом надо вот эту откручивать. Она тоже он идет от руки. Так. Вот здесь тоже откручиваем. Ну вот, как видите, открутил. Все. Я не знаю, куда штопорные подевались шайбы. Ничего нету. Ну, сейчас. Вот, привезли новую. Еще и привезли кикстартер. Сказали поменять. Обязательно. В общем, будем менять. Как видите, здесь нету этих собачек. Сейчас берем и погнали. Этот хорошо закручивается. Без всяких проблем. Ну, он, когда будем заводить, он тоже на затяжку идет. Так что сейчас я его подтяну. Насколько смогу. Так. Вот так вот. Все. Вот. Теперь берем вот эту гаечку и закручиваем все на место. А тут был резьбовой герметик. Даже оно как лак. Так что сейчас мы это посадим. Что-нибудь типа лака. Чуть-чуть капельку краски. Резьбового герметика нету. Вот, друзья, вот такая капелька краски. Сейчас я тут с одной стороны чуть-чуть ее туда ближе. Вот так вот нанесу. Для того, чтобы оно все не было в краске. Вот, и закручиваем. Это вместо герметика резьбового. Раньше ж не было герметика. Все сажали на краску. Ну а сейчас у меня в наличии нет герметика. Так что я его еле сорвал. Вот так вот затягиваем. Затягиваем хорошо. Вот так. Все. Ну, теперь все собираем в обратной последовательности. Вот так. Главное, не забудьте вытянуть отвертку. Вот. Что у нас? У нас сейчас вот эту всю ерунду собираем. Так. Теперь у нас идет вот этот новый кикстартер. Что-то он тут так вот. О.
Угу. Все тут хорошо. Так. Что-то отверстия не хотят совпадать. Сейчас мы все на место поставим. Так. Еще вот эту штуку не забываем сюда. Вот так. Ну и все. И болты. Все 4 по кругу. Закручиваем все 4. Вот. Так, тщательно затягиваем все 4 болтика. Теперь желательно промыть вот эту беду и сюда поставить. Так, устанавливаем фильтр на место, где он был. Теперь ставим вот эту. Вот здесь есть такие маленькие направляющие, на них надо попасть. Вот. Ну все, и ставим крышку. Так. Берем ключик и закручиваем. Так, затягиваем, теперь ставим штангу. И главное, не сделайте так, как я. Крышку поставил, а тросик не вставил. Открутил. Сейчас сниму, крышку вставлю, этот тросик вставлю. А то, друзья, также берем вот эту, вот руками вот так нажимаем, вытягиваем трос, вставляем канавку, ну и все. Вот и все, готово. Так, ставим крышку, поставил тросик, ставим крышку, закручиваем и будем теперь опять устанавливать штангу. Не забываем соединить провода. И установить штангу. Так, а я тут вымазался в краску, ту, которую намазывал на болтик. Сейчас надо все вытереть, ключ. Вот. Ну и все, и закручиваем болты на штанги. Так, затягиваем все 4 болта. Косилка называется клевер. Мощностью написано 1,8 киловатт. Рабочий объем 43 кубика. Вот. Все. Так, проверяем кикстартер. Заводить не будем помещение. Все работает.
Все, всем пока. Спасибо за просмотры. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем удачи. До свидания.